Здравствуйте. Недавно мы купили квартиру на вторичном рынке. У нас было предпочтение, мы хотели купить ее поближе к родителям, потому что у нас маленький ребенок. Квартира нас полностью устроила и по цене, и по местоположению. Единственное, она требовала капитального ремонта. И по совету друзей мы обратились в строительную компанию «Родные стены». Заключили договор, менеджер сделал все расчеты, мы определились с дизайном, проплатили. Вот. И после этого команда приступила к работе. У нас работала бригада из 5 человек, каждый отвечал за свой участок. Мы 1 или 2 раза в неделю заезжали на объект, просто убедиться, что все хорошо. Работу сдали на самом деле даже на 2 дня раньше срока. Я очень довольна результатом, даже не ожидала, что он получится таким крутым, потому что наша квартира находится в доме, которому почти 40 лет. Поэтому большое спасибо «Родные стены» за работу.